Всем привет! Вот наш колымский камин. Магаданская область, Колыма. Камин по стилю шале. Вот так вот он выглядит. Вот такие камушки здесь природные. Природные камушки вот такие. Собирали. Вот первый розжиг. Тяга как должно. Все в порядке. Дымоход из шамотного кирпича. Данный камин делался 10 дней. Полных 10 дней. Еще будет обрабатываться пропитками. Вот так вот он выглядит. Лисичка тут. Охотское море. Камни вот оттуда брали. Они здесь везде. Эти камни. Вот человек будет приходить зимой или осенью с охоты. И в этом скромном домике сидеть у камина. С другой стороны сниму. Ну, в общем, как-то так выглядит. Вот еще один мишка. Вот он. Не шутка, а это череп мишки. Здесь будет поклеена плитка еще. Вот здесь. И можно будет ставить вот этих мишек. Похоже, серебряных. И вот так вот, раз на диванчик. Вот так. Так что будете у нас на Колыме, заезжайте на огонек. Пока.